Всем привет, с вами как всегда Спартак Рамхулет, и сегодня я буду снимать мой кот. Да, сегодня будем говорить о моем коте. Если под этим видео наберется 2 лайка, тогда я сниму моя собака. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, а мы перейдем к коту. Вот мой кот. Поближе стану. Вот мой кот. Он всегда любит, когда я делаю вот так вот, и он всегда любит спать. Ну, он делает только на улице ходит, кушает и спит. Больше ничего не делает. А его любимый корм это вискас. Он просто с ума сходит от вискаска. Вискаса. Короче, он у нас мальчик. У него черные глаза, и он пушистый. Потому что мы его купили на базаре. И у него мохнатый хвостик. Кстати, он больше всего любит вот так вот. Когда я вот так вот делаю, он иногда так играется. Он иногда дерется со мной. Вот если видно, вот тут вот шрам стоит где-то тут. Ладно. Кстати, у него шейка белая. И он любит спать. Так. Кстати, у него очень острые когти. Вообще. И кстати, моя собака, она черная. Ну, это потом поговорим в следующем видео. Так. У него лапки белые. Вот, у него лапки белые. Вот тоже белая. Вот белая. И он, кстати, игривый. Иногда. Короче, он игривый иногда. И он любит по шейку залезать. И он, когда услышит что-нибудь, он сразу туда бежит. И он любит больше всего лежать на кровати мою или на маминой. Ну, короче, он любит также играть, я это уже говорил. Он любит, кстати, еще и арбузы. Не знаю, какой у меня кот. Ну, короче, он любит арбузы иногда ест. Он любит мышей ловить. И он всегда хочет от меня уйти. Короче, он всегда спит, потому что я вам говорил, он только ходит на улицу, кушает и спит. Но больше он спит. Он тут у нас 2 дня спал. Вы представляете, 2 дня, это же... Ну ходи. Короче, он любит играться с мамиными шлепанцами. Вон он. И он всегда залезает на вот эту вот боксерскую грушу. Кстати, у меня есть боксерская груша. Скоро может выведу это видео. Так что всем
Всем спасибо за просмотр. С вами был Спартак Эрмухаметов. Всем